Кто-то пришел. Привет. Вы кому? Вы к Альбе? Альба не выйдет. Все нормально? Ты что там гадишь прямо на дорогу мне? А? Ты просыпал тут? Нет? Тебе все равно? Дорога общая? У вас какие-то претензии? Какие претензии у вас тут? Она вас гоняет? Как вы на чужой территории ходите? Вот вас и гоняют. Так, короче, если какие претензии, давайте зовите старшего и будем разговаривать. Понятно? Нет? Что, вы сейчас меня затопчете тут своими ластами?